Уважаемые мои друзья-татары, рада приветствовать вас сегодня в нашем штабе татар. Присоединяйтесь, приходите к нам в гости. Сегодня у нас пикантная тема отношений и очень классные гости. Пойдемте поспрашиваем у них, что же такое любовь и с чем ее едят. Рафиль, откуда вы родом такой замечательный? Ой, как приятно. Я родом из Москвы. А поскольку у нас сегодня рубрика «Отношения», у меня назрел к тебе, Рафиль, такой вопрос. Скажи, пожалуйста, как бы ты привлек внимание девушки, которая вот-вот тебе понравилась? Юмором. А какой юмор тебе нравится? Разный. Разный? А давай попробуем, потестируем. Вот прекрасная девушка перед нами сидит. Что бы мы могли ей сказать? Марсель, конечно, у нас тот еще ловелас, но нам нужно привлечь Интересное внимание. у вас интервью. Я ставлю лайк, приходите, чтобы вот такие же интервью можно было у вас брать. Вы тут познакомитесь, научитесь. Все происходит в режиме реального времени, друзья мои. Это не заготовка. Пожалуйста, наблюдаем. Посмотрите на ее реакцию. Не получилось, не удалось? Да, не приходите. Мы попробуем еще раз. Это жизнь. Жизнь прекрасна, просто верь. Давай следующий вопрос. Хорошо. Назови топ-5 признаков, по которым ты понимаешь, что ты влюблен. Ассоциация с клубникой. Клубничная любовь, друзья мои. Какая мелодия на фоне прекрасная. Удивительно. Меня Рамиль зовут. Рамиль, откуда вы родом? Я из Москвы. Прекрасно. А корни у вас какие? Лениногорский район и Башкирия. А меня не спрашивали. По отцовской линии Искандров, по материнской, Лениногорский район. Прекрасно. Какое скопление вообще совершенно удивительных людей, а главное земляков. У нас сегодня рубрика, горячая рубрика «Отношения». Вот тут рядом с тобой девушка была, куда она пропала? Где эта девушка? Мы познакомились все, когда у нас был круг представления, да, мы, соответственно, стали общаться, узнавать друг про друга. Интересно, познавательно, да, с ребятами, с коллегами, можно сказать, познакомился, в одном банке работаем, вот. А подскажите, вы в отношениях сейчас? Нет. Ищите свою половинку? Да, стараюсь. Как стараетесь? В том числе посещая такие мероприятия. Насколько вы удачно посещаете их? Есть какой-то результат, но, скажем так, во второй раз надо быть более осмотрительным. Друзья, пожалуйста, лайфхак, более осмотрительным. Как вы считаете, вообще, стоит ли сразу показывать в себя на первом свидании? Нет, конечно. Человек с какими-то ожиданиями приходит, со своим каким-то набором требований, наверное. Лучше, конечно, аккуратненько, так осмотрительно, понемножку на общие темы пообщаться. И потом уже будет понятно, если, в принципе, какая-то там химия. То есть вы предлагаете при первом свидании надевать маску такого обычного человека, приятного, интеллигентного, а потом уже, если вам понравится, вы будете вместе взаимодействовать дальше, открывать себя. Вы не боитесь, что это может разрушить потом отношения? Мне кажется, даже немножко не тактично будет сразу вываливать там весь свой какой-то бэкграунд, там, да, свое детство. Да, опыт. А вы считаете, что вы... В том числе, зачем? Общение должно начинаться с легкости, да, с какой-то, с веселья, чтобы людям было просто, в принципе, друг другом интересно. Вот. А это будет развиваться уже во что-то глубокое. У меня такой вопрос. Вот молодому человеку задавала уже. С чем у вас ассоциируется любовь, само это чувство? Вот для него это что-то клубничное. Что бы вы могли сказать на это? Доверие, желание созидать, вот так я бы сказал. Создать семью, родить детей, передать им что-то. Не забрать больше, а все-таки вместе отдавать в мир добро. Тогда оно вернется детям там в каком-то другом обличии. Меня зовут Ильнара. Я здесь впервые, очень понравилось. Моя сестра Фариде, она очень долго здесь ходила, сюда приглашали ее. И вот и я наконец-то дошла за столько лет. Очень приятно со всеми пообщаться. Ильнара, мы тоже впервые здесь. Мы тоже очень волнуемся, наша команда. И я впервые сегодня здесь присутствую. Сегодня у нас такая тема очень пикантная – отношения. Вы свободны? Да. Запоминаем, друзья мои, все телефончики будут там внизу в комментариях. Ильнара, вот такой вопрос. Какого мужчину вы для себя ищете? Представляете, во снах видите, не знаю, как... Самое главное, чтобы был добрым, мужественным, ответственным, заботливым. Все, больше ничего, дальше счастья не нужно. Спасибо.
Друзья, максимально хрупкая, нежная, утонченная Эльнара. Вот у меня просто идет вот такое о вас. Правда, очень приятно знакомству. Знаете, что чувствуется? Вы очень скоро найдете свою судьбу. Ребята, вы будете свидетелем. Надеюсь, найду. Приходите к нам в следующий раз обязательно. Не забывайте это место. Будем петь татарские песни. Ну и, конечно же, песни про любовь. Обязательно приду. Очень понравилось. Большое всем спасибо. Рамиль Раисович Фардеев, будущий мэр города Москвы. Я пришел на это мероприятие первый раз. Мне очень понравилась публика, возможность поговорить на татарском языке. Татарша сөйләшергә миңа бик ошады. Үзем бик татар малае, Мишарин. Әтинең ягыннан. Юлия белән таныштык, сөйләштек, бик шатмын сезне күрергә, бөтенегезне. Рәхмәт сезгә чакыру өчен. Вот скажи, пожалуйста, что для тебя идеал твоей женщины? Мин күп еллар татар кызларыннан йөгереп йөрдем, аларны бик курка идем. Хәзер ул курку төште һәм миңа бик рәхәт татар кызлары белән сөйләшергә һәм дә татар телендә сөйләшергә, татар телен ышматырга, дөрес әйтәмме? Бик зур рәхәт миңа монда татарлар белән сөйләшергә. Кызык, бик кызык. Тагын нәрсә әйтергә белмим. Рәхмәт. Очень серьезный вопрос получился, серьезный ответ получился, но с улыбкой я тебя благодарю за это, девушки. Мне кажется, стоит присмотреться. Отношения, что это такое, с чем это едят? Вот ваше мнение. Мин уйлыймын, что чачак белен отношения Шиллер с чак-чаком. Сладкая жизнь, да, двоих. Слушай, мне очень нравится. Ильдар? А я считаю, что отношения начинаются с какой-то позитивной нотки, когда люди чувствуют друг друга, ощущают, есть общие темы, общий вайб какой-то поймали, как говорят молодежь вот сегодня. Ну и просто, конечно же, внешняя симпатия тоже играет роль свою, но если люди друг друга интуитивно, морально, духовно как-то не ощущают, не чувствуют, то ничего не получится там, какая бы внешность ни была, какой бы кошелек у него не был, как бы серьезных отношений там не получится, если они не на одной волне. Но это такой прям гиперподробный ответ. Что для вас любовь? Вселенская любовь, не только любовь между мужчиной и женщиной. Любовь, она разная бывает. Любовь к родителям, любовь к родине, любовь к родному дому, к своей работе. Но мы же сейчас говорим об отношениях между мужчиной и женщиной, а не о любви в целом, правильно? А давайте о любви в целом. О любви в целом, да. Ну, в детстве я не думал, что я влюблялся в кого-то серьезно. Часто бывает такое, что любовь бывает безответная, то есть тебе взаимственно не отвечает. Но это, я думаю, у многих бывало. Просто надо к этому проще относиться, это надо как-то просто пережить, переварить внутри себя. Ну и, конечно же, я считаю, что надо как-то вот всем более активнее быть в этом плане. В плане поиска, в плане коммуникации, тем более такой вечер, такое место. Ну и чтобы больше пар создавалось, гораздо больше. У меня все-таки, если в таком из детства вселенский масштаб брать про любовь, это все-таки, наверное, любовь к природе, ко всему живому, любовь вот к каждому даже листочку. То есть и это и к животным, и к растениям. Когда вот, например, даже я часто замечаю в городе, я до сих пор не позволяю себе ходить по какому-то там протоптанному газончику. То есть мне жалко, пусть я лучше 2-3 минутки потрачу, но я обойду этот газон по асфальту, да. То есть это тоже есть некая любовь и к природе, и к человечеству, и вообще ко всему, ну и уважение в том числе. Потому что все-таки любовь для меня это начало, это уважение. Юлия, мы вас просто так не отпустим. Очень красивая. Вы свободны? Нет. Замужем? Да. Расскажите секрет долгих и классных отношений. Вот можете из 3 пунктов буквально. Поделитесь с нашей аудиторией. Уважение друг к другу должно быть обязательно. Поддерживать искру нужно в отношениях. Ну и доверие должно быть обязательно. Тогда будет ваш брак счастливым и долгим. 23 года. Ух ты! 23 года, друзья мои. Вот мне бабушка, Юлия говорит, что она бабушка. Я не верю. Да. Сколько внучки, внуку? Внуку год.
будет. Годик, друзья мои. Ну, мне кажется, это стоит аплодисментов. Такая прекрасная, шикарная женщина. Обращаемся к мужчине Юлия. Мой вам поклон, ваше почтение. Скажите, Юля, у меня такой вопрос. Вот я хочу зацепиться за один пункт. Искорка. Вот как ее сохранить и продолжить на такие долгие годы? Ну, женщина должна быть всегда загадкой для мужчины. Вот. Ну, а тут женщина включает свои чары. У каждой свои инструменты, друзья мои. Конечно, обязательно. Вспомните первое отношение, первый взгляд мужчины. Старайтесь его держать всегда до конца. Вот. Мне кажется, Юлия не случайно попалась. Я обязательно это пофиксирую, друзья мои. Благодарю, Юлия. Спасибо, и вам тоже огромная благодарность за такую встречу, за вот это мероприятие, что вы столько людей соединили в одной такой квартире. Меня Ренат зовут. Рената, вы в первый раз у нас в гостях? Да, мне очень понравилось. Спасибо Гульнаре за то, что она согласилась принять. И вообще классно, и вот этот вайб татарский, и супер, мне нравится. Ренат, скажи, пожалуйста, а вы татарин? Да, татарин, 100%. Ищем татарскую невесту? Конечно. Девочки, бородка ухоженная, сразу скажу, можно брать. Такой вопрос. Женщина мечты. Какая она для вас? Ну, как вы, наверное. Назовите 3 качества, вот, которыми бы вы хотели, чтобы обладала ваша женщина. Живое сердце, не боится проявлять себя как человек. И, может быть, такой, какая она есть, не боится быть сильной, не боится быть слабой. Ну, женщина, она может быть и сильной, да, и у нее может быть и мужские какие-то энергии, и женские энергии, так же, как и мужчина. И вот когда вот они подружатся, эти энергии, и вообще осознаются, что мужчина, что женщина, то им обоим будет хорошо. С учетом того, что они оба как личности состоялись, чтобы не тянуть или наоборот не быть раздраженным, что я вот так, ну, как бы что-то из себя представляю, а он не дотягивает. То есть оба имеют какие-то ресурсы, какие-то опоры, и вот они вот кайфуют жизнь, они там... вот еще, они должны иметь одинаковые ценности, правильно? Согласен. Потому что если один будет смотреть вот там на север, другой на юг, что получится? Что получится тогда? Да вообще, Ерунда получится, друзья мои. Конечно, а когда они вот знают, куда плыть, да, вот маршрут у них построен, у них там Яндекс или что у них там, да, вот этот навигатор, и они оба там, оба на веслах, да, если один будет грести там синхронно и в одну сторону, то вот они прибудут в вечность, счастливые, так сказать, в рай, да, мы же мусульмане, соответственно, у нас основная куда вот эта вот остановка в раю, да, иншаллах, всем нам быть обитателями высшего сада Фирдаус, вот рядом с пророком Мухаммадом салям, вот, и вообще. Давайте пожелаем что-нибудь зрителям, и давайте не забывать, что мы ищем для прекрасного мужчины живое сердце. Моему сыну 17 лет. Ох ты! Растить не нужно. Молоденький. Нужно просто найти подход и подружиться. Да, у меня классный сын, вот мне кажется, вот вообще зайдет. Берем сразу 2. Конечно. Итак, вот прекрасная была ремарка. Что пожелаем гостям нашим, кто присутствует сегодня? Можете что-то мне пожелать? Я не откажусь. Я вам желаю великолепного супруга. Если у вас его нет, я не знаю, любой. Мое сердце свободно. Отлично. И поэтому, иншаллах, чтобы Аллах даровал вам праведного, богобоязненного мусульманина, с которым вы, ну, как я уже говорил ранее, пойдете по правильному пути и, иншаллах, остановка в раю, удовольствие Всевышнего Аллаха. Соединим иньскую и яньскую энергию. Совершенно верно, да, инь-янь, да, и будем счастливы. Приходите в штаб Татар, оставляйте ваши комментарии, лайки, и, конечно же, мы ждем вас все в гости. С вами была Джулюкс. До скорых встреч!